оставаться в Украине, потому что я считаю, что в нашей стране очень трудно чего-либо добиться без знакомств. В Украине очень сложно начать свой бизнес, потому что без связи и дополнительных платежей вы ничего не достигнете. Честно скажу, через пола думки, что Поехать куда-то а потом даже не знаю, что залишатися за там или нет. Моя хата скра, ничего не знаю. Поэтому, в принципе, живут все украинцы. Безответственность. Вот наша основная черта. И самое печальное, что это ярко проявлено не только обычных людей, но и вверху, у власти. А в ком вообще заходит? Платять студенти за іспити. Так, звісно, платять навіть за сесію. І завжди платили, і завжди будуть. Це Україна. Якби я опинився за кордоном, навряд чи я повернувся в Україну. Але все рівно я хочу повернутися. Бо я хочу будувати цю країну та гордитися нею. Я не знаю, чи хотів би я поїхати кудись на завіду. Але мені дуже подобається принаймні тут відпочивати. Відчувати, що ти у центрі е, своєї країни. Це моя земля. Я хочу тут бути, тут сидіти, відпочивати від, від, від важкого робочого дня. Знати, що це ти можеш зробити саме у себе на землі. Дивитися на собор, йти на площу, на майдан, а не бути десь заробітчаном. Я хочу залишитися в Україні, тому що, несмотря на те, що може бути у тебе немає знайомих, може бути э, ти э, боїшся, просто об'єднавшись і попросив допомоги. Э... ты чего-то сможешь достичь. Я считаю, что только молодые активно могут что-то изменить. Но, по сути, даже менять не так уж и много. Нужно лишь немножко веры. И мне это нравится. То, что я теперь могу себя чувствовать э, тут вольной людьми. зарабатывать, в принципе, неплохие деньги. Америка, Канада, США. Но даже если я туда поеду, что я там буду делать? Дешевая рабочая сила плюс один иммигрант. Здесь хорошо жить. Что можно еще добавить? Я не хочу никуда уезжать. Вряд ли я смогу сам реализовать себя там, как я могу это здесь, в Украине, там, где моя семья, мои друзья, моя родная страна. Действительно, все начинается с меня, с тебя, с нас. Если у тебя есть цель, если у тебя есть стремление, желание, если ты активный и работаешь над собой, то ты достигнешь своих Целей везде, независимо от того, где ты находишься. Мы одна из самых образованных наций на Земле, и у нас действительно умные люди. Не нужно думать, что там, где нас нет, там лучше. И быть вольным, и делать то, что я хочу, подорожать. Но, в первую очередь, в своей стране. И жить, в первую очередь, в своей стране. Одна из моих любимых фраз – это «Будь той переменной, которую ты хочешь видеть в окружающем мире». «Be the change you want to see in the world». Начни с себя. И я все-таки хочу остаться в Украине. Поэтому ты можешь поверить в себя в Украине, так как это делаем.